Еще очень интересные вопросы. Что делать, если исказились запахи и вовсе их не чувствуешь? Это к теме, я так подозреваю, что ковида перенесенного, возможно, наверное, больше от этого. Нет, почему? Не всегда. Ну, ковид это, конечно, в свете последних событий одно из самых очевидных. Да? То есть в первую очередь бежим сдавать тест, и если все хорошо, то дальше уже лучше дойти до лор-врача. Очень часто снижение обоняния отмечается при аллергическом рините и, как ни странно, полипозном риносинусите. Это состояние иммунной системы, когда разрастаются такие неприятные новообразования в носу, и они могут влиять на состояние обонятельной зоны. И еще есть у нас объемные процессы, да, то есть злокачественное новообразование, ну, либо доброкачественные, но те, которые находятся в зоне именно обонятельной. Нужно исключать патологию головного мозга, но это уже ближе там, к неврологии и так далее. И еще бывает такое, что это профпатология, потому что пациенты могут работать с какими-то вредными летучими веществами, да, то есть химический ожог слизистой, хронический. Про это тоже, наверное, не стоит забывать. Да, наверное, работа. То есть на в любом заводах случае это дело консультация лор-врача, да, и уже обсуждение, диагностический поиск, так скажем. Стоит ли профилактически приходить к лор-врачу и как часто? Хороший вопрос. Детям по регламенту в любом случае в первый год жизни желательно показаться. Во-первых, понять, что у вас нет патологии, все в порядке. Дальше, если вы знаете уже, неважно, дети ли или в более старшем возрасте, если есть какая-то хроническая патология, ранее выявленная, естественно, лучше раз в полгода показываться, чтобы это не запускать заболевание и наблюдать его, контролировать, и чтобы ваше качество жизни не падало. Либо же пациенты, допустим, знают, что у них часто образуются серные пробки. У меня есть пациенты, которые регулярно приходят, лучше провериться и знать, что у них все в порядке, и внезапно с ними не наступит там, такой глухоты, когда у них весь мир потерял краски в этом плане слуха. Поэтому периодически, профилактически, конечно, раз в год я бы рекомендовала появляться всем, а раз в полгода или чаще, в зависимости от того, есть ли у вас лор-патология хроническая выявленная или нет. Что такое промывание по проецу и чем она отличается от кукушки? Да это, в общем-то, одно и то же. Просто промывание полости носа методом перемещения жидкости по проецу – это медицинский термин, а получается, что кукушка – это, соответственно, простонародное. Почему так называется? Доктор набирает раствор на приеме с какими-либо антибактериальными препаратами, либо, если нужно, добавляет местно гормон. Ну, то есть все зависит от состояния пациента. Заливает в одну половину носа раствор. В это время пациент должен говорить ку-ку, ку-ку, для того, чтобы жидкость более эффективно перемещалась. И, соответственно, в это время доктор при помощи электроотсоса специализированного... Либо лор-комбайна. Ну, лор-комбайн, да. Вот, ну, в общем-то, электроотсос может быть в составе лор-комбайн. И, соответственно, убирает жидкость. В это время пациент говорит ку-ку, ку-ку, тупое до невозможности. Вот, пациенты обычно смеются. Ну, не все, правда. Детям, кто-то еще плачет. Да, дети расстраиваются, но, в общем-то, после этого более эффективно удаление слизи и патологического отделяемого всякого из носа. Вот. Поэтому это одна и та же манипуляция, просто называется она вот немножечко по-разному. Попроще, посложнее. А могут ли быть какие-то осложнения во время самой процедуры или после проведения процедуры в дальнейшем? Да, разумеется, могут. Во-первых, нужно смотреть, есть ли у пациента отек в области слуховых труб, то есть что происходит с ушами, насколько сильно искривлена перегородка носа, потому что бывает такое, что жидкость немного непредсказуемо, так скажем, перемещается, и может быть попадание жидкости в область соустий со слуховыми трубами, которые у нас размещены в полости носа, особенно при наличии отека в носу, то есть дополнительный провоцирующий фактор, и может развиться либо сильное воспаление в ушах, которого не было, либо усилится то, которое было, либо развиться эксудативный отит, то есть жидкость в
слуховой трубе. У детей нужно до определенного возраста, до 3 лет, проводим четко в положении сидя. Это тоже нужно учитывать при промывании, потому что доктора, которые кладут детей, у них более короткая прямая слуховая труба, у них быстро все уходит в уши, и, соответственно, тоже воспалительные процессы более сильные. И бывает такое, что носовые кровотечения. То есть нужно смотреть на состояние слизистой пациента, в общем, на пациента и на, так скажем, аэродинамику и все то, что происходит у нас в носу внимательно. Но это уже от доктора зависит. И нужно быть внимательным, осторожным и чутким, и бережным. Как отличить гнойную ангину от негнойной? Значит, ангина, опять же, определимся, это воспаление небных миндалин. Оно бывает острое и бывает хроническое. Что касаемо... Мы, наверное, про острое сейчас поговорим? Или... Ну, я думаю, что да, потому что хроническое это все-таки для Питера, мне кажется, это вообще постоянное заболевание. Ну, да. Туберкулез и ангина. Позитивно. Ну, что касаемо острого воспаления, то есть, если вы открыли рот, ну, вот из простого, да, смотрите в зеркало и видите у себя просто покраснение слизистой небных миндалин, они же гланды, как у нас в народе называют. Соответственно, это просто не гнойное воспаление. Нужно внимательно смотреть, если там появились белесые точки или какие-то налеты. Соответственно, это уже может быть гнойное воспаление, лучше обратиться к доктору. Это еще может быть неприятный запах изо рта, сильные боли при глотании, более сильные, чем если это просто воспалительный процесс, менее выраженный. Но если вы сомневаетесь, опять же, лучше обратиться к доктору, которому вы доверяете. К врачам надо ходить, это да. Как часто можно использовать антибактериальные капли для носа? Скажем так, самостоятельно лучше не заниматься самолечением, потому что желательно, чтобы такие назначения делал врач по показаниям, потому что бывает такое, что слизь меняет цвет, и не всегда это требует антибактериальных каких-то препаратов и их воздействия, потому что бывает такое, что это этап выздоровления определенного цвета слизи. Бывает такое, что резинообразная, отделяемая из носа, то есть при полипозном риносинусите, о котором я говорила уже, то есть не всегда это требуется. С точки зрения частоты применения нужно смотреть от ситуации, исходить из конкретной ситуации. То есть если вы будете использовать часто один и тот же препарат, будет развиваться резистентность, то есть устойчивость микроорганизма к нему, и эффекта от него не будет. Плюс, опять же, вы не знаете конкретно в вашей ситуации, какой препарат будет эффективным, поэтому, опять же, лучше проконсультироваться с врачом и не заниматься самолечением. И он уже более детально и более точно, конкретно для вас индивидуально подберет, как часто, в каком режиме и какой конкретно препарат с местным антибиотиком вам подойдет. А еще вопрос был, почему возникают боли в области лба, когда наклоняешься шнурки завязывать, либо еще что-то? Ну, когда болеешь. Ну, да, естественно, когда болеешь. Потому что в здоровом состоянии такое тоже бывает, но это уже немножечко зачастую о другой патологии говорит. Очень часто это связано с отеком полости носа, то есть у нас в носу есть носовые раковины, особенности нашей анатомии, они отекают, слизистая их отекает. Соответственно, недостаток поступления кислорода к головному мозгу и может быть дискомфорт за счет этого. Первый момент. Второй момент. Может быть отек. Просто может быть отек слизистой, и за счет этого дискомфорт при перемещении головы в пространстве. И еще хуже ситуация, когда уже все-таки более серьезная, это когда гнойное воспаление в пазухе требует более серьезного наблюдения. И все тому подобное. Да. Они. А потом родимые. Промывание по проецу идет. Куда же без него? Спасибо огромное за предоставленное время и интервью. Спасибо, что поделились своим мнением, своей практикой. А вы обязательно подписывайтесь, ставьте колокольчики, обращайтесь к врачу. Все ссылки будут внизу указаны.
До новых встреч. И вам спасибо большое, Роман Юрьевич.